Скоро распустятся у меня пионы. Вчера был сильный ветер. Прям сильный-сильный. Поборвало молодые листья дуба вместе с веточками. Прям вот так, как веник. Их очень много. Это я вас кидаю. Да. Прям вот так, представляете? Ну ты не видишь? Веточка дуба. Прям как веничек. Яблонька. Нормально, не повлетела. Еще одна, мам. Угу. Еще один. Вижу. Засняла его? Ага. Засняла. Ну, голосных нечего. Он еще по вечерходцу меня взорвал. Да. Богдан у нас. Сейчас я вам расскажу. Буду поливать. Иди, поливай. Значит, такие дела. Приклеил он на клей утюг детский к гладильной доске. Еле оторвали. Все любопытно моему мальчишке. Чай порезал. Сказал, хочет посмотреть, что там внутри. Короче, шкодит у меня. Как папа у нас посмеялся, сказал. Просто, говорит, перекипел, забыли выключить. Всем привет. Угу, всем привет. Так что вот так. Здесь он тоже все оборвало. Андрей купил сегодня рубероид. Наверное, завтра будут обшивать. Огород зарос 3 дня. Прям хороший дождь шел. Угу. Мужчины наши поливают. Не прижилась, что ли? Наши огурчики. Видите, как я поливаю арбузы? Угу. Вчера это Ксюшке мыли голову. Вернее, я мыла. Волосы сейчас кудрявые. Арбузики здесь. Ну, еще не так много травы, но уже надо полоть. Буду пить супрастин и потом сюда выходить на огород, чтобы опять со мной приключения не случились. Где она? Ну, она такая и была, они же не завяли. Ну. Да, ежевика. Ежевика, но вот здесь травы. Господи, сейчас провалюсь опять. В капусте.
Сейчас сниму. И диска тоже все. Вот этот, правда, лук, не знаю, как называется. Тоненький на салат. Он не сильно острый, но очень ароматный. Я иду поливать. Поливай, поливай. Вот смотрите. Ага. Варить. Ну все, Богдан, проходи туда. Кого? Кого обрезать? А, что чехол брать? Ну. Получается, 2 остается, 4 надо будет заказать. Ксюш, мне не видно, я снимаю, ты мне загораживаешь чехлом. Или отсюда было 20 Всем привет. Угу. Там получится за ней закреплиться или как бы нет. Тогда лучше вот здесь 2 метра отступить. Мы тут это разговариваем. Убрать, как он, поликарбонат называется? Поликарбонат. Убирать его и чехол покупать. В интернете набирала. Люди не жалуются. Кто чехол? Богдан, И кому чехол? никому чехол, на теплицу чехол. Люди не жалуются по 2-3 года, и все нормально с этим чехлом. Смотрите, кошка идет по огороду, чужая. Вон около малины. Ксюш, туда не ходи, а то провалишься, земля очень мягкая. И плюс в том, что когда этот чехол ты снимаешь на зиму, осенью, земля в теплице дышит. А здесь, получается, она сухая. Прежде чем садить тут этим, как его, культиватором, а потом ставишь, чтобы вода распрыскивалась. Землю сделать влажной. Смотри, это цветочков нормально на Виктории. Ксюш! Да, вижу. Одного прибило вчера. Где? А. Ну, я тут засняла, показала. Так ничего себе, дуб прям это свет, как с веничком прям вырывала. Молоденькие листья. Угу. Не знаю, я себе ягодку оставил. Вот, Где? из бахалон. А. Да. В смысле усаженный? Ну, ягодку. Ну, прям объедимся вишни. Вот морковка вообще. Ну, она вот она как как укроп. Вот она, видишь? Я ее даже трогать не буду. Ищи, кто будет. Ну, я кто будет, я же говорю. Хорошо стало. Ну, супрастин надо будет не выпить. И сюда. Ну, у нас, видишь, там соседи какие живут. Ничего не хотят садить. Если эта трава, вон от них тянется. Что не садят. Ничего. Сейчас я вам покажу. Здесь вот вообще морковка прям. Даже не видно. Тут замучишься в полоке. Ну, видите? У них ничего не растет там. Так что это получается вот такая вот засада. Что все в траве.
Надо выходить дергать, потому что не даст морковке расти. Все. Ну, Это крупный пирог, твердый, да, весь. Все равно же потом его выкопать и его ну, часов. ну. Мне вон батон обрабатывала. Мне, и мне на нем это плохо стало. Ну, кто смотрел видеоролики мои, те знают, что с этой стороны более-менее обработала. Там опять у нас щавель полез. Ну вот, короче, вот такие дела. Там вот этот красивый кустик, да, смотрится? Цветочек. А, 80-метровый чехол-то тоже есть. я не знаю. Я тебе говорю, он только на заказ идет. Ну вот это надо, значит, заказать, Андрей, все, чтобы Метровый. на следующий год. Где здесь волосы торчат? Дай я приду. Ты только мне скажи. М. Здесь вот садим редиску специально. С крыши все бежит. Воды много на нее льется, и она сочная-присочная. Редисочка. Смотрите, какое небо. Ну все, я иду тоже. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем хорошего настроения. Вон уже. Всем пока. Пока.